По гардеробу можно многое сказать о нашей личности. Пышное платье, большой шарф или деловой костюм. Как мы хотим заявить окружающим о себе. Иногда наступает момент, когда мы очень хотим перемен. И обычно в этом случае все начинается с гардероба. Герой нашей сегодняшней рубрики Андрей хочет именно этого – перемен. Недавно он начал заниматься музыкой, и теперь для него особенно важно выглядеть ярко на сцене. Я захватил платье своей девушки свитер самый умелый. И надеюсь, что фэшн-эксперт что-то с этим сделает. Для того, чтобы помочь Андрею, мы пригласили сегодня фэшн-эксперта Алину, идеолога и вдохновителя шоурума The One. Именно она будет сегодня колдовать над вещами Андрея. Алина, сегодня у нас в активе платье девушки. Самый новый свитер в гардеробе. И, честно говоря, я не знаю, что ты можешь с этим сделать. У тебя есть какие-то идеи? Ну, достаточно смелый вариант с платьем, я думаю, может получиться. Я думаю, мы с ним можем сделать смокинг. А что касается свитера, тот свитер. Причем в этом свитере меня смущает решительно все. Рукава. И даже расцветка. Как он, расцветка, карман. карман. Может быть, его проще сжечь, но мы не ищем легких путей. Я думаю, мы сейчас, когда отрежем рукава и уберем карман, ага. мы визуально вырисуемся от этих лишних элементов, да, и поймем, что же это будет. Но ну, это получилось У -у -у -у. все равно очень мешковато. Я думаю, что мы избавляемся от капюшона, потому что он совсем После того, как мы избавились от рукавов, мы перешли к карманам, капюшону и декору. Избавились от этого всего тоже. Мне кажется, еще пара минут, и от этого свитера вовсе ничего не останется. Я думаю, что мы можем использовать вот такой воротник. На мой взгляд, вполне рок н пиджак получился. Да. Алина Свитер мы победили, но теперь у нас еще более сложная задача. Платье. Смокинг. Получилось здорово. Сегодня у нас произошло настоящее чудо. Из женского платья мы сделали настоящий мужской смокинг. На мой взгляд, это что-то невероятное. Потенциал каждой вещи может быть неисчерпаемым. Смотрите на свой гардероб новыми глазами.